Spicy Genius. Друзья, всех приветствую! Сегодня в обзоре рассмотрим новые гибридные наушники от компании Meyer Audio стоимостью $104. И приходят они в отлично оформленной коробке. Здесь имеется название этой модели SLA3, а ниже присутствует вот такой вот приятный абстрактный рисунок. Ну а здесь уже располагается график частотной характеристики этих наушников. Ну а вот технические характеристики тут снова нигде не указаны, но их можно без проблем найти на AliExpress в описании. И за звук в этих наушниках отвечает один динамический драйвер диаметром 10 мм и 3 арматурных излучателя, 2 из которых от Knowles и, понятное дело, один из них кастомный. Но чувствительность составляет 107 дБ и они получили сопротивление 40 Ом, что дает нам более стабильную работу на разных источниках. Пускай наушники от этого становятся чуть более требовательными, но поверьте мне, оно точно стоит того. Ну а теперь, друзья, давайте-ка лучше рассмотрим комплектацию этих наушников более подробно. Наушники. Инструкция по использованию. Шикарный 4-жильный медный кабель с коннекторами 2 пин и модульной системой штекеров. Сюда можно поставить как балансный штекер на 4,4 мм джек, так и обычный штекер на 3,5 мм. Фирменный кожаный кейс для хранения наушников. Ну и конечно, про амбушюры тут тоже не забыли. Есть как и одна пара пенных насадок, так и щедрый комплект из силиконовых амбушюр. Вот эти будут для тех, кто любит более сбалансированное звучание, а вот эти уже для басхедов и любителей притемненной подачи на высоких частотах. Наушники выполнены полностью из смолы и имеют точно такие же небольшие корпуса, как у слива SL41, с очень приятным и уникальным оформлением лицевой панели, которая вот так вот красиво переливается под разным углом, от синего и фиолетового оттенка до более лазурного. Ну реально, как по мне, они очень классно смотрятся, да и надпись слива на обоих наушниках сюда прям отлично вписывается. Ну а здесь у них расположен стандартный разъем 2 пин для подключения кабеля и находится единственное отверстие для компенсации, которое свою функцию выполняет на отлично, поэтому проблем с драйвер-флексом и эффектом вакуума тут нет, за это можете даже не переживать. Ну а на внутренней части тут находится маркировка канала, и звуковод у этих наушников металлический, оптимальный по длине, имеет диаметр 6 мм, получил четкий бортик для более лучшей фиксации амбушюр и защищен металлической сеточкой. Ну и сидят в ушах эти наушники просто превосходно, абсолютно никаких проблем при их использовании у меня не было. Впрочем, и Meyer Audio D41, и слива SL41, и CK LVX CK2V у меня в ушах сидели тоже отлично. Так и тут, ребята, точно такая же ситуация. Идеальная по глубине посадка с хорошей звукоизоляцией, и использовал я их с комплектным кабелем и прозрачными силиконовыми амбушюрами из комплекта, дабы получить более сбалансированное звучание. Но вы также можете попробовать другие и выбрать, какие вам больше по душе. Тут уж смотрите сами. А приобрести гибридные наушники Meyer Audio слива SLA3 вы сможете прямо сейчас в официальном магазине компании Meyer Audio на AliExpress, ну а ссылка на покупку этих наушников, как всегда, будет в описании к этому обзору. Ну а теперь давайте поговорим о том, как звучат гибридные наушники Meyer Audio слива SLA3. И вот так выглядит график частотной характеристики. Эти наушники имеют усиление низких частот на 13 дБ с аккуратным переходом к области нижней середины, а основной акцент в области верхней середины здесь приходится на 2,5 кГц, что абсолютно нормально и дает на выходе хорошие тембры и аккуратно добавленную энергетику и драйв в этом диапазоне, без какой-либо вычурной и неприятной резкости. Ну а вот высокие частоты здесь имеют расширение до 13 кГц, и лишь только потом они уже плавно затухают, но это если верить измерительному микрофону. А вот на мой слух их тут точно будет даже побольше, так как эти наушники по своей подаче точно не находятся на темной стороне, ну и какой-то более светлой и дерзкой подачи, как у тех же Meyer D62, тут нету, поэтому характер звучания у этих наушников определенно другой. Давайте разберем их звучание уже более подробно.
Низкие частоты в этих наушниках звучат очень внушительно и уверенно, так как такой мощный и раскатистый бас сразу нам четко заявляет о себе, создавая на выходе очень фундаментальный и насыщенный звук в абсолютно любых музыкальных композициях. Его глубина позволяет вам прочувствовать буквально каждую вибрацию, а при прослушивании треков с уже более выраженным басом проявляется эффект настоящего около басхедного давления. Но отмечу, что без эффекта гулкости. Бас в этих наушниках действительно способен уходить очень глубоко, при этом оставаясь очень четким и собранным в своей подаче, что, согласитесь, довольно редко встречается в наушниках подобного небольшого ценового сегмента. При этом и скорость баса тут действительно впечатляет. Быстрые атаки и своевременные плавные переходы делают его, как по мне, очень подходящим для более сложных ритмических партий, так как он и не отстает и не замыливает звук, даже когда речь идет о жанрах с плотной и действительно быстрой ритмикой, вроде дабстепа или брейккора. Особенно этот бас оценят любители панчевой подачи, так как мидбас в этих наушниках выраженный и упругий, и его можно даже как будто бы ощутить слегка физически, что добавляет еще большей мощи и драйва. Особенно это проявляется на треках уже с живыми барабанами или насыщенными электронными ударами, поэтому фанаты техномузыки точно здесь останутся довольны, так как каждый удар кика четко очерчен и не теряется в общем миксе. Причем и текстурность баса тоже находится на очень даже высоком уровне. Эти наушники способны передавать вам как плотные и действительно сухие удары барабанов, так и уже более насыщенные объемные вибрации контрабаса или каких-то синтезированных низов в электронике. И вот все вот эти мелкие нюансы как бы делают звучание на выходе более живым и разнообразным, что особенно ценно для тех, кто любит именно детальное и насыщенное воспроизведение низких частот с отличной прозрачностью и хорошей текстурностью. И самое главное, я считаю, радует, что здесь звук на выходе остается очень собранным и контролируемым, так как бас тут вообще никак не мешает раскрытию и вашему восприятию средних частот. И работает он только по сути там, где он должен. И как по мне, это именно максимально грамотная реализация низких частот и их настройка. Поэтому, подводя итог, слива SLA3 способны впечатлить своим басом даже очень требовательного аудиофила, так и начинающего басхеда, так как бас тут реально очень мощный, глубокий, текстурный и панчевый, но при этом остается очень точным и контролируемым. Такой бас не перегружает общее звучание, а максимально гармонично вписывается в звуковую картину, делая эти наушники отличным выбором для очень широкого спектра музыкальных жанров. Но вот средние частоты в наушниках слива SLA3 впечатляют в первую очередь теплой и при этом достаточно нейтральной подачей. Они не пытаются слишком сильно выделиться вперед, как в наушниках уже с более явным усилением в области верхней середины, оставаясь на выходе максимально естественными и органичными. Но при этом мне нравится, что они подаются именно живо и динамично, так как эти наушники точно не скучные и не сухие по своей подаче. И при их прослушивании сразу заметно, что эта область заполнена необходимой энергией, чтобы придать многим трекам необходимый драйв, но без какой-то там неприятной вот этой чрезмерной резкости или навязчивости этого диапазона, что, как по мне, ребята, очень важно. Поэтому, как по мне, эти наушники умеют подавать средние частоты так, чтобы вокал и инструменты оставались выразительными, эмоциональными, но при этом не скатывались в какую-то там излишнюю яркость или агрессию. Поэтому, друзья, как по мне, и тут просто мы имеем идеальный баланс между хорошей теплой нейтральностью и отлично вписанным драйвом и энергетикой. И самое главное, что тембры инструментов за счет использования качественных арматурных излучателей звучат здесь насыщенно и детализированно. Гитары в тяжелых рок и металл треках цепляют вас своими вот этими хрустящими перегруженными дисторшеном рифами, а струнные в классике и инструментальной музыке мягкими вибрациями. А вокал, будь то мужской или женский, подается в этих наушниках очень уверенно и раскрепощенно, без какого-то там эффекта зажатости, с хорошей разборчивостью и естественной небольшой добавочной теплотой в своей подаче. И радует, что тут нету вот этого ощущения искусственности или какой-то отстраненности, как уже в каких-то реально темных и не слишком прозрачных наушниках, так как здесь напротив голоса звучат так, словно вокалисты находятся уже прямо перед тобой, четко выйдя вперед по построению в звуковой сцене. И при этом радует меня, что инструменты в пространстве не мешают и, так скажем, не отвлекают
отвлекают вас от прослушивания вокальных композиций, так как они четко располагаются как бы в таком широком пространстве, отдельно и четко локализовано, без вот этого перекрытия друг друга или вот этой чрезмерной непонятной какой-то кучности и каши. И в итоге сливы SLA3 просто нам демонстрируют какое-то отличное сочетание нейтральности, теплоты и драйва в средних частотах, и звучание на выходе остается очень живым, энергичным и эмоциональным, но при этом я отмечу, что комфортным и неутомительным. Эти наушники прекрасно подходят как для вокально ориентированной музыки, так и для жанров, требующих уже более динамичной и насыщенной подачи инструментов. Поэтому здесь я точно уверен, что большинство из вас хорошо оценит эти наушники. Но высокие частоты в наушниках сливы SLA3 раскрываются как достаточно детальные и выразительные, при этом с отличной ноткой воздушности и прозрачности. Но отмечу, что подача этого диапазона как бы на мой слух немного подчеркнута, что придает звуку дополнительную ясность здесь и делает подачу этого диапазона уже более открытой. При этом эти наушники отлично избегают эффекта темноты или какой-то вот этой аналогово теплой завуалированности, так как высокие частоты тут звучат естественно и свободно в своей подаче, не создавая никакого там ощущения тесноты или недостатка пространства, как в моделях с уже более темной подачей. А таких, поверьте мне, у меня было очень даже немало, особенно в бюджетном ценовом сегменте. А тут хоть и перед нами не наушники за 300 и 500 долларов, но ребята, за свои 104 доллара они не имеют таких проблем, что определенно не может не радовать. Причем и детализация в этой области действительно впечатляет. Можно без проблем уловить какие-то мельчайшие нюансы тарелок, звяканье там струнных инструментов или какое-то легкое шуршание перкуссии на фоне. Вокальные обертона, особенно в женских высоких голосах, передаются очень чисто и разборчиво, без какой-то там чрезмерной и добавленной яркости или горки сибиллянтов, как уже в очень ярких моделях, которые могут у вас вызывать как раз дискомфорт при длительном прослушивании. Поэтому, как по мне, эти наушники просто прекрасно умеют подчеркнуть высокие частоты ровно настолько, чтобы придать звуку вот эту свежесть и акцентировать ваше внимание на деталях, но не переходить вот эти границы вот этого приятного и комфортного восприятия, что, на мой взгляд, ребята, является очень важным критерием при выборе наушников. И я надеюсь, что вы со мной в этом плане согласны. Хотя, если нет, то, конечно, вы можете написать свою точку зрения на этот счет в комментарии к этому обзору, так как вы знаете, что я всегда рад почитать ваши мысли и обсудить что-либо на этот счет. Но еще меня порадовало то, что воздушность этого диапазона тут не припрятали, поэтому при прослушивании у вас четко создается эффект более открытого и как бы расширенного пространства, позволяя звукам буквально дышать и оставаться в своей подаче более свободными и легкими. И исходя из моего опыта, это дает вам прекрасное ощущение пространства и всей вот этой объемности звуковой картины, делая звучание более, так скажем, трехмерным. При этом высокие частоты тут слишком сильно не перетягивают внимание все на себя, оставаясь как бы аккуратно вписанной частью общей звуковой картины. И даже при длительном прослушивании высокие частоты тут точно не становятся какими-то излишне утомительными, как уже в очень ярких и светлых моделях, сохраняя свой комфорт и небольшую такую мягкость, приятную, несмотря на вот эту явно подчеркнутую детализацию в этих наушниках. И в итоге высокие частоты в сливе SLA3 удачно балансируют между детальностью и комфортом. Они привносят в звук необходимую вот эту легкость и прозрачность, оставая при этом естественными и ненавязчивыми. И такая подача делает их очень универсальными для разных жанров, от сложных там оркестровых композиций до более энергичной электронной современной музыки, где как раз таки важна точность и разборчивость верхов с более точным прослушиванием микронюансов и различных остаточных послезвучий от тарелок. Ну и звуковая сцена в наушниках сливы SLA3 оставляет только приятное впечатление от своей чуть ли необъятной широты и объемности. Она не только создает для вас вот это впечатление открытости, но и позволяет хорошо прочувствовать пространство между инструментами, добавляя звучанию как бы большей реалистичности и глубины. Ширина сцены в этих наушниках также выражена четко, звуки не ограничены там какими-то условными границами, так как они легко выходят за пределы корпуса наушников, создавая ощущение пространства уже вокруг слушателя.
и это особенно заметно при прослушивании живых записей или композиций с обилием реверберации, где можно уловить какое-то фоновое эхо или небольшие отзвуки, уходящие уже вдаль. Глубина сцены также радует, наушники способны передать вам вот эту разницу между ближними и дальними планами, что добавляет звучанию общей объемности. И можно легко уловить, как ближние ударные ритмично подчеркивают весь трек, а дальние синтезаторы уже как бы создают атмосферный, легкий, приятный фон. А вот уже в сложных оркестровых или многослойных композициях сцена, так скажем, не сминается и не превращается в какой-то плоский пласт, что добавляет ощущение пространства и глубины. Причем и разделение инструментов тут тоже отлично, и буквально каждый элемент микса имеет свое место и звучит отчетливо, без какого-то вот этого слияния и эффекта каши, что позволяет вам различать нюансы даже в очень насыщенных инструментальных треках. Поэтому скрипки и виолончели не сливаются у вас в одну кучу, и гитары не затеняют вокал, а перкуссия при этом остается четкой и разборчивой. И в итоге звуковая сцена в наушниках слива SLA3 создает настоящий эффект погружения, сохраняя баланс между широтой, глубиной и точностью позиционирования. Эти наушники идеально подойдут тем, кто ценит именно детальное и пространственное звучание, способное погрузить музыку и позволить вам прочувствовать всю ее текстуру, глубину и атмосферность с масштабностью. Но вот вывод по гибридным наушникам слива SLA-A3 у меня получился таков. Без всяких сомнений, ребята, это отличные наушники, которые я смело рекомендую к покупке. Здесь вам и хорошая комплектация с модульным качественным кабелем, и хорошим набором амбушюр, и очень уникальный внешний вид самих наушников. Но самое-то главное, поистине динамичное драйвовое звучание с достаточно мощным и выделенным басом, телесной серединкой, с крайне комфортными высокими частотами, совершенно без какой там агрессии или неприятной резкости в подаче. И слушать эти наушники можно длительное время, так как их грамотно выверенный тональный баланс совершенно не утомляет. Но при этом я точно не назову эти наушники скучными по подаче, так как эмоций и вовлечения при прослушивании музыки тут точно хватает с лихвой. Поэтому от себя эти наушники смело рекомендую к покупке. Ну а ссылка на покупку этих наушников, как всегда, находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. С вами был IC Genius, спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока!